мчусь по затертому блюдцу вбитых часов тишину. По циферблату время иголкой вшивает слезу в глаза. Ты в ней одной, целиком и долго нужен. На всех часах стрелка дрожит, отсекая, лелея цифр, ленивый быт. Будто и нет ничего милей тихой мечты на взрыв. Влюбилась лошадь в мои сны о бирюзованных рощеях, где лапы зайцев ждут прощения, где львы листвы. Ты поясни, по что стволовья рукавами хватают за люстрища звезд бухающих? Куда тот мост, который мнут безумия сваи? Печеловье, птица молчвы, ластятся листья в мокром шаге у метры ног. Сочли ночь швы за ржаные слова лошади. Ты вспоминал лунивлый взгляд в иглистых лесах, рубя рябины зеленобровый мир, где спят. Где любят лошади взаимно. Я Чингисхан, припадающий к шее коня, пьющий из надреза кровь его. Я последний хранитель древнего огня над миром, треснувшим, как пенсне коровьего. И зная, что меня не спасла от духоты никакая реанимация, врывался у города из бетонных лап, с деревьями бежал обниматься. Там, в поцелуях коры сосновой, в ладонях к небу воздетых, рождалось смолистое, золотое слово, яркое, как падающие кометы. Пусть назовут подражателем, пусть позером, в междустрочье не разглядев меня, я уйду на берег лесного озера, последний хранитель древнего огня. Она вгрызалась в стон чумой, как я, желанно, сожаленно, вздорно. Нежнее нервного причмокивая, губами Сальвадора трещала утлое наследие по швам. И как печаль спита сдирала с черных губ последние и кожу, и молитву. Вина была сладка на вкус и терпко, между слов облизаны дитя моих остылых уст, облезлых губ сюрреализма. Она стонала от любви, срывая прочь куски надежды, а губы нервного Дали причмокивали нежно. В румяном озере брюзжат окуни. Есть от чего. Ведь вчера
Тот старый некрасивый рак пел так, что никто его не мог унять. С другой стороны, почему бы ему не петь, ведь мягок ил? К тому же вчера он встретил первую любовь с одного с ним двора. Раки, сентиментальный ведь, рачиха уже не хороша, грузные клешни. Грубый панцирь знал многих раков, но воспоминания не здешние. А тамошние, где страсть однажды хлынула из мрака. Опять же, можно понять и окуней. Не всегда понятна песня чуждого тебе вида. Но я на стороне рака. Ведь грустно увидеть, что мечта сбылась. И хочется забыть о ней. Леди! Оставьте, леди! Бросьте сигареты под каблук! Я больше не буду выкручивать нервы меди, вымаливать звук! Мне ваших клятв не надо! Я же вижу, больно вам как! Слушать истеричную канонаду сердце надрывающего звонка! Я вашу жизнь оглушаю в шуме, вытоптав пальцами клавиши любовных пианин! Ведь правда, лучше бы исчез, умер, и вы одни пойдете к другому, любить, ласкать его, но с кожи не смоете моего тепла. Бегите, бегите, покуда не истекла страсть во мне, страсть искателя. Отброшу ребячество, шутливый азарт до 10, едва сосчитав. Волками рыщут мои глаза, у них все мое богатство и нищета. Оставьте, леди, иначе хуже. Пусть все как есть, я снесу. Моя любовь — океан, и в ней нефтяные лужи, пошлости, сорк, масут. И да, безрадостным Буддой выстав, блудным сыном от тебя идя, опустошенный стану на ты с тобой и поцелую, как отец целует дитя. Я безумно обернулась и пошла по горизонтам чьих-то бездн, подошла к вселенной у стола, коснулась вдруг и души ее болезной. Вот и радостно кричащая молва о наших с кем-то черных страхах. Повернулась нежно к слову голова, губами машет, словно пьяный вах. Посмотрела я. Зачем же это все? Увозит кто-то мое платье и хоронит. Понимаю, я не женщина. Меня трясет и опрокидывает на сугробы черствый зонт. Моё чёрное море кипятило медузовый суп на песчаной плите. Пузырями прибоя любовались и горы, и скалы, и эти, и те.
как шпатлованным цирюлю, как заплеванным аквамарином. Кипела вода, кипяченая буря, а море не знала ни снов, ни причин, ни стыда. Мое море варилось на обугленной печке, на злых раскаленных камнях, и под корочкой ила пропекались медузы и рыбы. Вольский сорняк, джубга, Сочи, кренится берегами далеких причалов. Палящим теплом мне теперь только снится каждой каплей кипящей своей мое море, мой дом. А не взять ли мне оглоблю обосля, а не выйти в поле, распоясаться, титьку у коровы пососать, к медведям шершавым властиться, заманить красу на сеновал, расплести косу рыжеспелую, чтобы сеновал заполыхал, чтобы куры смолкли, обалделые. Чтоб в груди живой иконостас расписать молитвы поцелуйной. Пусть заря на утро встретит нас восхищенными и полоумными. Так не прячут и оглоблю прах индей. Нужно мне расправить душу мятую, навестить шершавых медведей, да пушку засадить опятами. Носи меня над пропастью, носи младенцем на руках, крестом Господним. Целуй, когда я падаю без сил, задерживаю входа в преисподни. И, милая, прошу, не обрывай на слове нецензурном и безликом. И дай мне не минуту торжества, а шепот, что последует за криком. Кружи меня над пропастью, кружи. Лицо мое обветривай нещадно, дай мне немного, пляская площадной, как в твердый камень, вмаливаться в жизнь. Язык облизывал стекло, неугомонно бился в стену. Очаровательный узор в разводах влажной пустоты. За ним валился небосклон невыносимого оттенка и падал необъятный взор на оплененные черты. Промерзлый улицы хрусталь хватали трепетные губы, и беспричинно выла страсть мечтой из ласканных потерь, а по щекам текла печаль, и вечер оставался глупым, как неумелая напасть в тоске изнеженной своей.
кричать и материться, что одни редко почвы иссушить! Что ж ты не сумела мастериться, золотать изодранной души? Что же в час, когда в крови измокла ласкового неба простыня, так легко, без пола, синеока, ты тогда смотрела на меня? Бледный лоб целуя одичала, словно прикоснулся сухарей, разве ты зари не замечала на моей тяжелой голове? Только знай, все ближе час расплаты за твое крещение на смерть, и душа, как белая палата, будет сумасшествием гореть. Возьми, возьми, кричали ей очаровательные сосны, как будто девочка из сна, смеясь на мчащейся качели, как будто радостный фагот, так растревоживший медведей из растворяющихся звезд, творящий синие созвездия. Давно нетопленной душе, дыша от холода сомнений в себе, узнавшая меня, что ей самою не задушен, она вняла сосенный крик, девичьим смехом любовалась под шерстяной ее парик. Нежданно мысли набивались, еще простужена, сипя и ошибаясь на глаголах. Она задумчива была и восхитительно красиво, зажав в израненный кулак дубину, чтоб добыть банана, она несла науке флаг. Моя бабуля обезьяна. Дверь оголила плечи и томно стонет мне на порог бы лечь, целовать ладони мне б оставаться с ней до шагов, до стука. Дверь не считает дней, дверь сама разлука, смотрит во все глазки на мои печали, мается от тоски поутру, ночами ручкой не поведет и уже не встретит. Дверь никого не ждет, но за всех. В ответе. Ветер, ночь простонал, наша осень беременна. Я боюсь, что она разрешится безвременьем. Будет плакать стекло, на века заколдовано. Берега замело пятернями бордовыми. Эту ночь до минут я стоически выстоял, приравняв тишину к невозможности выстрела. Два крокодила животами, а звонкость струн песчаных сосен потерлись, привечая осень. Под грустный крик гипопотами глазели звезд, глазницы звездно, на крокодиловые ноги вернутся ноги, к счастью многих, пойдут, стряхая сосен, весны, голубоглазые синицы, растормошенные лунами, согреют сосенный орнамент в окна сосульчатых ресницах. Уставший дед
смеясь привстанет, смеясь разбудит вялых куриц, вдыхая сосны сонных улиц. Его ждет бабка холостая, но в этот вечер неспроста мы, целуя сосенные очи, укрылись тихим одиночьем под грустный крик гипопотамии. Я... Нет, ведь я Чингисхан, припадающий к шее коня, пьющий из надреза кровь его, но последний хранитель древнего огня над миром, треснувшим, как пенсне коровьего. И зная, что меня не спасла б от духоты никакая реанимация, вырывался у города из бетонных лап, с деревьями бежал обниматься. Там, в поцелуях коры сосновой, в ладонях к небу воздетых, рождалось смолистое, золотое слово, яркое, как падающие кометы. Пусть назовут подражателем, пусть позером, между строчей не разглядев меня, я уйду на берег лесного озера, последний хранитель древнего огня. Меня заберут в больницу. Мне скажут, что заболела, что сердце вдруг стало птицей и вырвалось прочь из тела. Я клетка в стерильно-белом, и нечему больше биться. Но перья поверх кровати надежды меня укроют. Надежда опять не кстати, и с ней только хуже втрое, и с ней только боль историй за прутьями необъятий. Я клетка пустая, мне бы, подобно здоровым людям, душой запереться немо. Нет! Сердца во мне не будет, где птицам дышать всей грудью, моей задыхаться небом. Режиссер Данил Соколов. Ну ты представь наше творение. Как называется? Мы его бьем ударим. Что представить? Давай. Называется «Сонин сон». Ну все и так понятно было, я думаю.